Теперь вопрос о том, как я чихаю. Чихаю я через нос. Раньше я чихал, как и все, но потом, уже очень давно, даже не помню сколько, чихаю только через нос. То есть, когда я чихаю, у меня влетают сопли из носа. Они, то есть, по-моему, это самый нормальный, адекватный способ. То есть так и должно быть, для этого чихают. То есть влетают сопли через нос и падают прямо на футболку мою. Конечно, мне было бы удобно носить такую, как бы, тряпку, которая бы на футболку бы крепилась. А в детстве, когда я в школе учился, то я вообще, я с детства постоянно болел. То есть меня в детстве рожали, вытаскивая за голову щипцами. То есть я был, как выразилась психотерапевт Горячкина, недоделанный. То есть, она увидела сразу, что я недоделанный. Как бы она сразу знает, кто недоделанный, а кто нормальный там. В общем, меня вытаскивали щипцами и повредили там шею. И грудью не кормили никогда. То есть молоко никогда не пил. А смеси там они как бы не давали, не дают нормального иммунитета. То есть, а когда не пьешь молоко, из груди, то иммунитет очень слабый. И начинаются всякие инфекционные болезни. И у меня болезни были там. И я лежал в аквариуме, меня никогда не прикасались ко мне, просто лежал в аквариуме в таком, чтобы дорасти. И там, ай, начал сильно болеть, что мне кололи антибиотики, из шприца, тяжелые антибиотики, и так закололи, что я чуть не умер. И все детство я был очень, очень болезненным. У меня вот такой толщины, там просто огромнейшая была карточка медицинская в детской поликлинике, но потом она потерялась. Как обычно бывает в российских поликлиниках, карточки теряются, и никто не знает, какие у меня болезни там были, потому что карточка потерялась. Карточка, состоящая из туалетных бумаг, там фактически такого качества. Там она была гигантская по толщине, там даже уже не влазить, невозможно уже было ее там листать нормально. В общем, и в школе, когда я был, я постоянно, сопли у меня текли, постоянно. А я ходил в школу даже когда болел, то есть. И, у меня все вот это вот, все кисти, вся одежда была в соплях. Пальцы у меня стирались от того, что я постоянно нос там тер. Особенно, когда я болел. У меня, все время сопли текли. А потом я стал читать Поля Брега, Порфирия Корнеевича Иванова. Это произошло, когда я с отцом в детстве, я на месяц там уехал с ним, и месяц только с ним был, и я после этого очень сильно поменялся в лучшую сторону, психически, и как будто повзрослел там, а потом все вернулось в свояси, когда я обратно вернулся. Еще у меня была зависимость от игр, от этих приставок Sega, Dendy, но мне ее никогда не разрешали, поэтому у меня ее никогда не было. Но я мечтал все время играть в ней, все время только об этом думал и рисовал. Пытался сделать из бумаги имитацию приставки. Это было для меня самым главным в детстве. Еще в детстве меня преследовал один тип, который вторгался в доверие ко всем, а потом начинал их шантажировать. А меня он шантажировал больше всего. Он меня преследовал прямо целых 2 года. А потом
был период, когда у меня все улучшалось там, но потом я зрение улучшал там, и почти что улучшил зрение, читая Мирза Карима Нарбекова. Я постоянно вот улыбался так, что там десны торчали. Меня считали очень странным, мягко говоря. И теперь я чихаю через нос. И у меня искривленная внутренняя перегородка, то есть не внешняя, а внутренняя. Она искривляется, когда там по носу бьют или просто она там бывает из разных причин. И это делает то, что отек появляется в носу, невозможно дышать. И вот всю свою жизнь я не мог носом дышать нормально. И не знал даже, что с этим делать. И только недавно, с 2013 или 2012 года, с 2013 года начал только снуп брызгать в нос. И отек уходит, но я постоянно брызгаю себе в нос вот эту штуку. Как это решить? Это операцию нужно делать. То есть они там на внутренней перегородке делают операцию, но она очень дорогая. И она такая весьма, весьма варварская операция. Она такая жуткая очень, если там видео посмотреть. И если пьяный будет врач, там чуть-чуть повредит, то уже невозможно будет никак исправить. И там будут проблемы, короче. А я боюсь российских врачей, поэтому я все не могу никак получить нормальный визит. Я вообще не обращаюсь в поликлинику теперь больше. Вот. Вот, чихаю через нос. Но у меня не всегда сопли на футболку летят. А обычно я чихаю там в раковину. Короче, что еще сказать? Я помню в Москве, когда там конфликты были. В метро я там помню. Там с одним типом из училища был конфликт. Он там угрожал мне. Я решил приехать в училище, причем в котором я акцию устроил, и которое тоталитарное училище, которое отчисляет всех людей до 5-го колена, кто знаком с тем, кто акцию там попытался провести. За права аутистов провел акцию, и они отчислили там, близкого мне человека, который туда поступал. И это совсем какое-то неадекватное училище. Но они все такие, они в принципе там воспитывают себе обслугу. К сожалению, если... Ну вот, и там тип, короче, с ним был конфликт, и он уже, наверное, хотел мне ударить, но у меня сопли потекли из носа в метро, и я начал, короче, тереть, рукой там, вытирать нос. И он все хотел со мной по-мужски разобраться. А я там извинялся. Сначала я пришел, я думал, я взял, палку какую-то подобрал, камни там. У него экзамен был, и я думал, прям что, вообще был как-то настроен так. А потом я решил, просто поговорить, там, без всего вот этого, потому что я вообще не хотел, на самом деле. Но, не знаю. Не знаю, что там происходило так-то. Но он что-то там все по-мужски. Я думаю, капец. Получается, я унизил себя тем, что, что я там сопли вытирал. И, я не знаю. А у меня были периоды, что я и платочек носил с собой. Я платок вытирал. И потом еще помню, я когда в школе был, я еще, когда по улице шел,
то я сморкал, да, как все делают нормальные люди, ну, то есть у нас они так, ну, сжимают одну ноздрю и так, и сопля летит, как бы, ну, на землю. Я помню, так делал, ну, меня так научил там отец, ну, или кто-то из простого народа, простых людей, таких же, как и я, как и все мы. Я помню, что-то в школе шел там с одним каким-то, и он, когда я так сделал, то он сказал, фу, ему так было неприятно. А еще я помню, он говорил, что когда он играл за зергов в StarCraft, то ему неприятны были вот эти звуки, которые базы там разносят. А мне нормально было. То есть у него уже фобии какие-то были странные. У меня даже тогда фобии не было такой. Потом я помню, постоянно одним глазом моргал. Просто моргал. Потом я помню, глаза пытался широко держать, потому что я не мог их держать нормально. Потом помню, дышать хотелось, вдохнуть как можно сильнее, я не мог. Хотелось вдохнуть, и я не мог выгнуть. Хотелось еще больше вдохнуть, как будто воздуха не хватало. Все время такое было. Потом помню, бабушка моя научила меня харкаться. По рынку мы шли, мне нужно было ей помочь. И она, короче, мы идем по рынку, она там... Короче, она учила меня харкать там вот так. Ну, как бы знаешь, как нормальные пацаны харкают. А я харкал, я не харкал, я плевал просто. Тьфу там. Короче, она меня так научила харкать, что я... Ну, я так и не научился харкаться, но я плевал, и у меня это в болезненную привычку вышло, что я постоянно плевал, и у меня рот всегда был сухой. Потом я помню, на озере Шира ездил, и я там решил наконец-то покончить с этой ужасной привычкой, которую я приобрел от своей бабушки. И, короче, я перестал просто, я просто перестал плевать, и все. На этом я преодолел. А как вот я преодолел то, что дышать не мог, ну, то есть не мог, хотелось вдохнуть, и, короче, не хватало какого-то воздуха. Это я тоже там, я пытался нормально дышать, и ужасные вот это вот позывы, чтобы еще сильнее там вдохнуть. У меня доходило до того, что у меня просто грудь болела ужасно и горло. Я, короче, это игнорировал, и они меня ужасно схватывали, но потом это постепенно прошло за несколько дней или там за неделю. Ну вот что еще сказать. Босиком, помню, ходил постоянно.